Всем привет! Сегодня я покажу вам, как сделать обычный простой макияж за 5 минут, а то и меньше. Я не профессионал, но крашусь неплохо. И легкий макияж тому, кто не знает, как это делать или не хочет тратить много времени на это и хочет выглядеть свежо. Я покажу, как это быстро сделать, и легко, и просто, и выглядеть светлым цветочком. Сейчас вам покажу. Я хотела показать вам мое зеркальце. Вот оно такое большое, раскладное. Как там телевизор работает. Вот. Мою косметичку. Не знаю, знаете вы или нет. Это замок Гарри Поттера и сумасшедшая летающая машина. Вот такая косметичка. Она немножко, конечно, как-то потеряла краски. Не знаю, может, на свету стояла. Хотя я недавно ей начала пользоваться. И другая косметичка. Вот такая вот. Значит, что я делаю? Первым делом это увлажняю лицо кремом. Обычный увлажняющий крем для сухой кожи. Не поверите, как я держу камеру коленками. Надо какую-то подставку придумать. Значит, наношу немножко на лоб. Такими легкими движениями. Вот тут у меня особо сухая кожа в этих частях. Кстати, надо посмотреть в интернете. Говорят, что каждая зона на лице это соответствует какому-то органу. Если у вас проблемная кожа в этом месте, значит, у вас страдает соответствующий орган. Так. До конца, до ушка. Носик. Буся. Народок. Так вот до шеи спускаюсь. Можно вот тут намазать тоже, но я там не особо мажу. Первый пункт выполнен. Следующим идет вот такая вот база легкая, кремовая. Она с Японии мне подарили. Качественная и для моей кожи подходит. Я ничего не понимаю, какой-то номер, что все на японском. Видно вам или нет? Вот, сейчас я покажу, как это выглядит. Вот так это выглядит. Тут можно менять, то есть с этой базой идет еще вот такое ведерко тональной базы, то есть когда это закончится, можно поменять на другую. Вот такая вот помпушечка. Просто нажимаем и вот такими вот движениями распространяем по лицу. Так, распространили. Я не люблю сильно тоналкой пользоваться, потому что это заметно. Мне нравится, когда лицо свежее и дышит. То есть я не люблю наносить сильно плотные. Ой, в зеркале видно меня. Вы видите, ребята? Ага, прикольно. Так, ну, распространила. Кто хочет немножко на шею, но я не люблю. Потом собирается еще больше грязи. Так, такими вот
движениями. Все. Затем, ребята, у меня единственная щеточка вот такая вот, обычная абсолютно. Я вот этими, этой, не пудрой, как сказать, базовой пудрой, я не знаю. В общем, я делаю тени, то есть вот тут вот, ну, контуринг лица, да, или как говорить правильно. Вот тут, вот тут, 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 полностью овал лица, потом вот тут эти зоны. И, в общем-то, все вот таким образом. Ну, я поддерживаю, когда у меня две руки свободные, волосы, чтобы это было аккуратно. Так вот. Виски. Вот тут подбородок. И с этой стороны. Так. Все. Так. Значит, это ложим обратно. Потом хайлайтер. Вот. Додаю немножко блеску. Тоже кистью. Тут. Как называется это место? Яблочки. Щечек. Чуть-чуть, чтобы так додать. На носик там. Все. Я не наношу, как сказать, блаш. В общем, я не наношу на щеки сейчас, потому что я и так в этих местах красная. Вот. И все. Вот так я посвежела. Могу нанести немножко, подчеркнуть брови. У меня для бровей разные есть инструменты. Но сейчас у меня есть для бровей тени Бобби Браун. Могу их накрасить. Потом надо подождать, эту пленочку снимаешь, и остается на 3 дня. Но они немножко рыжие у меня получаются, поэтому я не особо люблю этим пользоваться. Сейчас я пользуюсь вот этим вот фломастером или карандашиком. И как бы у меня уже подчеркнутые слегка брови, я утром это сделала. И все. Вот так вот. У меня есть несколько теней для глаз. Я люблю пользоваться светлыми и с блестками. Легкими, так, чтобы, ну, как бы дать какую-то изюминку. Ну, в общем-то, мне нравится и так, как бы. Серьезные макияжи я делаю только когда там на какие-то мероприятия. Вот так, в общем-то, и все.